Засловлюємо щирі співчуття рідним з приводу загибелі захисника України, сержанта Герогіца Володимира Лукича 1992 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 20 призваний на військову службу під час мобілізації 15 лютого 2024 року. Займав посаду командир бойової машини. Командир десантно-штурмового відділення загинув 15 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Вовчанськ, Чугуївського району Харківської області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину і нас з вами. Ми всі робимо в перинатальному центрі другого рівня після пологового відділення. І матір загиблого, наша старша кушерочка, яку ми дуже любимо і поважаємо, і прийшли сьогодні її підтримати в цей нелегкий для неї час. Ми, звісно, питали в неї, як там синок твій, все, підтримували її завжди, завжди за них переживали, молилися. Він був в неї дуже доброю і хорошою людиною. Ну, так случилося, ми нічим не можемо вже зараз йому допомогти. Але він був дуже хорошою людиною. Він мріяв, що буде мир. Він дуже хвилювався за свою жіночку, за свою дитинку. Він хвилювався, щоб вони жили в мирі і під ясним мирним небом. В ми були в місті. У нас були смежні позиції. Ми стояли в тилу, справа я зліва. в конце когда это все было ну то есть по окончанию там определенного периода 22 дня на позициях мы выходили он меня выводил и я тот кто видел его последним я ему что-то говорю давай завязывай пошли домой ну, уже уезжаем мы же знаем что нам уже на выход надо ну, он сказал "Не, сейчас еще последнюю вот заведу и идем в итоге все переигралось были ранены два бойца из армовильного батальона. И ему нужно было его группе вытянуть двух. Ну, собственно, при... в моменте, когда они вытягивали, их накрыл минометный обстрел. Он был тяжело, тяжело ранен в ногу. И последнее, что в родейке было, это он 300, тяжелый и все больше уже. Больше ничего. Был ответственный, серьезный парень, один из тех, с которым я смело мог сказать, что вот с этим я пойду. Высокий, статный, физически развитый. Он заводил группы в Волчанск, выводил их оттуда. Вот. И одно из заданий было вот, финальным. Это да, забрать двух-трехсотых, отвезти на точку эвакуации, отнести, причем не отвезти, отнести на точку эвакуации. У нас планы были, вообще в отпуск должны были ехать все. То есть, нам уже подписали листы, но буквально вот мы должны были завтра выезжать. И на следующий день, нам говорят, все переигралось. Возьмите рюкзаки на 2-3 дня едем в Волчанск. Там очень быстро ситуация менялась. И наша бригада среагировала. Да, знали, у него жена, ребенок. Мы планировали отпуск. Вот ребята. Но, в общем, планы были. Был одним из лучших и так мед и боевая подготовка. Он сержант он неоднократно, то есть это для него не первый день. И видите, так распорядило, что такое ранение, которое ты даже ты даже не поймешь, что тебе надо делать. Даже даже когда ты лучший, то есть ты все равно иногда бываешь в такой ситуации, когда ты не знаешь, что тебе делать. Ну вот и с ним также произошло.